Фирма она... не вкладывала в строительство собственных средств, но она может туда интеллектуальных собственных, помимо бренда для технологий, необходимых для создания этого парка. Этот парк нужен не столько самой Ferrari, сколько ее акционеру крупному арабскому инвестиционному, который таким образом пытается привлечь дополнительных туристов, говорит обозреватель формулы 1 Андрей Лай. Этот парк в парк у зона атмосфера отдыха большая, район центре привлекательный, не только для его гулянок. большое количество, потому что она, вот, предчувствуя, что я истощение там своих нефтяных запасов, переориентирует регион вообще на туризм. Горнолыжный склон, если неподалеку от Дубая, искусственный, там катакцион, там куча автогромов появляется, да, и масса необычных гостиниц, и сверху с этих небоскребов. Феррари в четверг, пятницу, в субботу, с полудня до полуночи. И в воскресенье, вторник среду, с 12 дня до 10 вечера. Выходной понедельник. Светлана Чередникова, Юлия Иванова, Бизнес-Афа.

Коктейли в банках. Запустила сайт для тех, кто предпочитает пить в одиночку. Сайт Харьков -и, и его новая версия, хора, Беркул, работает в режиме флэш-флэш. Никаких тебе веб-камер и наушников. Создаешь своего алкоголика и общаешься с другими героями, подтягивая напиток, соответствующий твоему настроению. На портале, где уже около 100 тысяч зарегистрированных пользователей, в основном тусуются молодежь. Все-таки это проект по продвижению коктейлей, а не вина или вина. Уверен, уверена, что аналогичный интернет-ресурс при поддержке крупных дистрибьюторов алкоголя скоро появится и в России. Кстати, в Русмете тоже есть площадка для выпивок. Tinder.ru. Члены клуба «Любители выпить» ведут календарь употребления спиртных напитков.